Степан Щипачев, павшим. Весь под ногами шар земной, живу, дышу, пою, но в памяти всегда со мной погибшие в бою. Пусть всех имен не назову, нет кровнее родни, не потому ли я живу, что умерли они? Была б кощунственная моя тоскливая строка о том, что вот старею я, что, может, смерть близка. Я мог давно не жить уже в бою, под свист и вой, мог пасть в соленом Севаше или где-то под Уфой. Но там упал ровесник мой. Когда б не он, как знать, вернулся ли бы я домой обнять старушку-мать? Кулацкий выстрел ослепив, жизнь погасил бы в раз, но был убит не я в степи, где обелиск сейчас. На подвиг вновь звала страна, солдатский путь далек, изрыли бомбы до черна обочины дорог. Я сам воочию смерть видал, шел от воронок дым. Горячим запахом металл запомнился живым. Но все ж у многих на войне был тяжелее путь. И Черняховскому не мне пробил осколок грудь. Не я, в крови полуживой, растерзан и раздет, молчал на пытках кошевой в свои 16 лет. Пусть всех имен не назову, нет кровнее родни. Не потому ли я живу, что умерли они? Чем им обязан? Знаю я, и пусть не только стих, достойна будет жизнь моя солдатской смерти их.